Кот Борис, история 15. Самолет. Повезло коту Борису с другом. Неугомонный изобретатель ежик вздумал построить самолет. Ну, не совсем самолет, а планер. Это тоже самолет, но без мотора. Он держится в воздухе благодаря своим крыльям. Наконец настал торжественный день старта. Первым пилотом, само собой, был сам строитель, а место второго занял кот Борис. Вдвоем они с трудом втащили тяжелый аппарат на высокий холм. Друзья уселись на свои места, ежик впереди, кот сзади. Честно говоря, Борис немного волновался. «Полетит, не полетит», — гадал он. «А если упадет?» Прыгая на кочках и на камешках, планер бесшумно катился по склону. Все быстрее, и вдруг раз, и они уже в воздухе. У ежика с котом Борисом захватило дух, и они хором закричали «Летит!». И вдруг страшный грохот, треск раздался справа. Пилоты разом обернулись и застыли от ужаса. Что это? У планера отломилось одно крыло. Без крыла им никак не удержаться в воздухе, каким бы сильным ни был ветер. Катастрофа была неминуема. Борис зажмурился, и ежик тоже закрыл глаза. Так, с закрытыми глазами и полетели горе-пилоты вниз, к земле. Бабах! Друзья почувствовали сильный толчок и услышали громкий всплеск. Оказалось, что им повезло. Планер рухнул в заросший осокой пруд, и вода смягчила удар. «Хорошо, что мы живы», — сказал Борис, стараясь как-то поддержать своего мокрого и расстроенного друга. Ведь ежик потратил столько сил и времени на постройку своего планера. А теперь это просто груда обломков. Вдруг они услышали плеск. Кто-то приближался к друзьям, шлепая большими лапами по воде. Из зарослей камыша появился большой добродушный пеликан. «Что это вы тут шумите?» – проворчал он. «Всех моих птенцов перебудили». «Да мы тут», – замялся ежик. «Летали», – договорил за него Борис. «Летали?» – удивился пеликан. «Как же это вы летали, когда у вас крыльев нет?» «Ну вот», – показал кот на разрушенный планер. «На нем и летали». Пеликан покачал головой. «Эх вы!» – пробурчал он. «Летуны! Давайте-ка я вам покажу, как надо летать». У пеликана под клювом есть замечательная сумка. Он носит в ней рыбу для своих птенцов. Вот в эту сумку и посадил он кота Бориса. А ежик взобрался верхом на сильную шею птицы. Взмахнув своими огромными крыльями, пеликан легко поднялся в воздух. Он взлетал все выше и вскоре поднялся так высоко, что горы казались далеко внизу, а деревья в долине стали маленькими, как травинки. Друзья с восторгом смотрели вниз. «Да, зачарованно проговорил ежик, так высоко ни один мой самолет не поднимется». История 16. Поэт. Время от времени у кота Бориса случалось романтическое настроение. Стихи он писать еще не пробовал, но в глубине души считал себя поэтом. Борис давно уже присмотрел на реке маленький уютный островок с большим раскидистым деревом. «Наверное, там хорошо мечтается», — думал кот. «Если сесть под этим деревом и смотреть, как течет река, может быть, даже стихи придут на ум». Но остров находился посреди глубокой реки, и попасть туда без лодки не было никакой возможности. Кот отыскал в подвале своего дома старый ящик из-под фруктов. «На лодку не очень похоже», – бормотал Борис, спуская ящик на воду. «Но попробовать-то можно?» Кот залез внутрь ящика и отчалил от берега. Хорошо еще, что в этом месте река мелкая. Ящик забулькал, мгновенно наполнился водой и пошел ко дну. Прекрасный остров как был, так и остался недосягаем. Мокрый и расстроенный Борис выбрался на берег. Он добрел до большого круглого камня,
На солнышке камень нагрелся, прямо как печка. Замерзший кот забрался на него, чтобы обсушиться, и незаметно для себя уснул, свернувшись калачиком. Вдруг камень зашевелился, и из-под него показалась чья-то голова на длинной шее. Потом появились толстые кожаные лапы. Да это же огромная черепаха! Она тоже грелась на солнышке, спрятав голову внутрь своего панциря. Панцирь у черепахи большой и толстый, и она не сразу заметила, что кто-то примостился у нее на спине. «Это же кот!» – удивилась она, увидев мирно спящего Бориску. Черепахи, в отличие от котов, замечательно умеют плавать. Осторожно, чтобы не разбудить своего непрошенного гостя, большая черепаха вошла в воду и поплыла в сторону заветного острова. Может быть, у нее на острове были тоже свои дела. А может, она умела читать мысли. Никто не знает. Черепаха доплыла до острова, вышла на берег и снова притворилась большим круглым камнем. Проснувшись, Борис страшно удивился и решил, что все это ему только снится. Но нет, это был не сон. Он и вправду сидел на камне под деревом, на том самом острове, до которого раньше никак не мог добраться. «Чудеса!» – пробормотал кот, а большая черепаха тихонько захихикала в своем домике. Заходите в плейлист «Кот Борис» и слушайте все истории о его приключениях.